Люди, которые не принадлежат ни к одной из крупнейших политических сил, могут многое рассказать о том, что происходит в стране и в мире большой политики. Особенно, если они депутаты украинского парламента. А может быть и не могут, а может быть и не захотят. Я не берусь оценивать степень откровенности нашего следующего гостя, народного депутата Украины Святослава Олейника. Добрый вечер. Добрый вечер. Ночью. Добрый. Но у вас неоднозначная такая политическая биография. Вы дважды избирались в украинский парламент по спискам блока Юлия Тимошенко, потом в 2010 году вы покинули фракцию. Вас исключили из фракции за, ну, за поддержку парламентского большинства во главе с партией регионов. Сегодня вы кто? Но это правда, что я был в фракции БЮТ, только не совсем правильно, что я ее покинул, потому что я ее не покидал. Но это просто таких исторических оценок. Это произошло в сентябре 2010 года, а это был процесс местных выборов. И в местные выборы мы проходили кампанию с молодой партией Украина Мабутнева, которая ну, была не батькивщиной. И Батьковщина имела своих кандидатов Днепропетровские. И мы, ну, скажем так, пересекались на оппозиционном э, поле, потому что, потому что уже настала пора э, другого действия. Ну, и... вы сейчас сами по себе, я так понимаю. В самом случае, да. вне фракции бьют. Вне фракции бьют, вне фракции каких-либо других, потому что в действующем парламенте очень сложно найти себе э, толковую компанию в ситуации. А что из себя представляет сейчас парламент? С одной стороны, это вот это бездумно машет рукой, и на сегодняшний день, ну, это уже до какого-то фарса сведена работы. А с другой стороны, очень часто лежит, э, и в принципе обосновано портреты политзаключенных, и там тоже нет работы, и все чаще мы видим блокирование трибуны. Ну, вот, собственно говоря, весь парламент, потому что ваш первый сюжет в этих новостях, он как раз отражал же проблему политическую, которая сегодня есть, тюрьма, суды и, и, и это серьезная ситуация но ну, вы в одном из интервью заявили о том что вы не протестовали против своего ну давайте уже так возьмем такую форму исключения из фракции БЮД, потому что не видели в партии продуктивного действия вот сейчас э, это интервью кажется было датировано вот тем самым 2010 uh -huh. годом или началом 2011 когда э, ну то есть примерно год или год с небольшим назад. Сегодня что-то изменилось во фракции БЮТ? Ну, знаете, я один из, наверное, немногих, а может быть даже я других не знаю, депутатов в этом парламенте, которые при вот этих сложных политических развалах, ну, разные люди пошли в разные. Кто-то пошел работать с властью, кто-то пошел в коалицию, кто-то к Люеву сходил, там деньги какие-то получил, кто-то сейчас пытается в списках там, а мы пошли на выборы, мы пошли на выборы, получили депутатов, получили доверие, получили голоса. И мы начали политическую деятельность другого масштаба. Фракция Бют является для меня это, как бы сказать, это историческая родина, в том политическая родина. Поэтому мы можем говорить какие-то идеологические расхождения, потому что я сейчас представляю правую политическую идею. Бьют скорее больше относятся к левой, если. Ну... Это на самом деле у нас, кроме левых и партий, и других нет. Ну, вот, в парламенте да. Но и это наша проблема, потому что, потому что когда мы читаем там, на бигбордах, там почую кожного, или там справедливость, непонятно, как она. Ну, как, как это будет достигнуто. Скажите, но ну, тем не менее. Вот сегодня бьют, очень многие упрекают именно в первую очередь за то, что это а, гламурная оппозиция, то, что это оппозиция, существующая только исключительно в телевизионном формате или в формате телевизионных ток-шоу аля Шустер или а-ля Киселев, и что она абсолютно оторвана от реальности. Нет, но речь не, это, это не совсем актуальная ситуация. Актуальная ситуация другая. Актуальная ситуация, что Бют переживает наверное самый сложный период своей политической жизни, потому что есть полный отрыв от коммуникации с лидером, и в рамках этой ситуации происходят нехорошие вещи, потому что никто не может объяснить, зачем Бюд голосовал вместе с Яценюком закон о выборах от партии власти, который мягко говоря противоречил Постоянной позиции Тимошенко в этом вопросе. И вы знаете последний скандал, который произошел на эту тему, потому что э, после посещения э, еврокомиссара э, просочилась информация в прессу о том, что Тимошенко назвала такое голосование ошибкой. И можно я просто насчет гламурной позиции скажу: нет, проблема гламурной позиции как раз не будет. Проблема гламурной позиции это Арсений Яценюк. Вот здесь очень важно, э, наверное, услышать мою позицию по этому поводу. Дело в том, что в том же самом сценарии, в котором в котором Тимошенко должна была оказаться в тюрьме, а это сценарий, это не вызывает у меня лично... Понятно, э -э, что это не эмоции. Э -э -э, да, это и это не юридический процесс. Это не юридический процесс, это процесс э, политический, где э, просто методом политической борьбы выбирается прокурор, судья и вся вот эта катавасия. Э -э, так в этом же самом сценарии на место который освобождается по замыслу после того, как Тимошенко сидит в тюрьме, присаживается новый оппозиционер под названием Арсений Яценюк. Об этом я говорю. Ну, в говорят о интервью. том, что Яценюку в том числе дают деньги такие люди, называются, звучат разные фамилии Ахметов, Коломойский. И, и самое главное о том, что его действительно могут прочить определенные структуры в рамках существующей на Украине власти в, на роли такой карманной или, если угодно, конструктивной оппозиции. Но еще вопрос. Вот вы упомянули о том, что сейчас происходит в, внутри бюта. Это очень интересная тема, я хотел бы ее продолжить. Вот сегодня на самом деле полное ощущение того, что бют, если угодно, турчинизируется. Вот после того, как лидер партии э, оказался за решеткой, ее бессменный заместитель и правая рука, полное ощущение, что расставляет своих людей по ключевым должностям партии меняет главу фракции в парламенте и так далее, и так далее, и так далее. Что дает основание многим экспертам говорить, что э, Турчинов подминает партию под себя, а в свое время, Турчи... в свою очередь, Турчинов каким-то образом аффилирован с властными структурами. Но я сделал только вчера такое заявление, это политическое заявление, что если сейчас мы оппозиции будем считать к тандем Турчинова и Ценюка, а все чаще мы видим именно этот тандем, и голосование, о котором я говорил за закон о выборах, и в митингах, и в публичной позиции, и в обвинении, например, Анатолия Гриценко и так далее, да, то тогда я буду оппозицией к оппозиции, потому что это не оппозиция. Потому что э, Арсений Ценюк для меня вообще понятен и ясен. Я потому что участвовал в выборах и видел, на кого работает партия региона в качестве оппозиции, кого воспринимает, Мне не надо это доказывать. А что касается Турчинова, то, то полный провал ситуации получился. Ну, лучше об этом, конечно, бы бютовцы рассказывали. Мне не совсем корректно там глубины этой проблемы но я вижу конечно мы общаемся с людьми и общаемся с такими ну, очень приличными такими депутатами от они конечно очень сильно дезориентированы ситуации потому что понимают что позиция тимошенко по избирательному закону не могла быть такой чтобы ее поддерживали я объясню почему потому что во первых ни при каких обстоятельствах не может голосовать партия регионов пока есть проблема номер один пока тимошенко и луценко сидит в тюрьме. Нет второго, третьего, четвертого пункта. Его быть не может. Это разговоры, что мы там какие-то поправки внесли в какой-то избирательный закон, несоизмеримы с проблемой о которой идет речь, а голосование, например, партии региона, очень нужно, потому что тогда выглядит, что оппозиция поддержала, ну да, комиссии, поддержала избирательный закон и выборы да, да. теперь будут, и выборы теперь будут хорошими, демократичными и так далее. И вот это, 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 это главная проблема. Но ну и потом мы слышали э, ситуацию с отставкой Ивана Григорьевича Кириленко. Это, э, это очень это человек, или это был руководитель фракции Бюта фракции в Бюта. украинском парламенте? Это последовательный человек, который пережил, я напомню, он пережил четыре правительства действующих и пережил таким образом, что он э, не имел ни одного скандала, ни коррупционного, ни какого бы то ни было другого в рамках четырех правительств, когда э, начиная с Лазаренко, то есть это человек, который э, у него достаточно безупречная репутация. Ну давайте так, если пытаться подводить какие-то промежуточные выводы, то вот э, мнение экспертов о том, что сегодня... Сегодня существует определенный кризис в блоке Юлии Тимошенко, который с точки зрения ряда экспертов сегодня начинает турчинизироваться. От, м, Александра Турчинова упрекают в его а, явном или полуявном аффилированных отношениях с властью. То есть вы, вы не склонны а, опротестовывать это утверждение? Ну, давайте посмотрим еще глубже. Вообще, я считаю, что это реализовывается российский сценарий, вот этой называемой, как Путин говорит, управляемая демократия. То есть, как бы есть оппозиция, вот, пожалуйста, да, но все знают до единого, что та оппозиция, которую называют Путин, это не оппозиция. А та оппозиция, которую Путин не хочет, та не регистрируется, не попадает на выборы. Вот то, что мы сейчас видим в Москве, например, это как раз следствие того, что 8 партий, оппозиционного спектра не было допущено к участию в последних думских выборах. Вот этот сценарий наша не очень такая креативная власть пытается просто взять и перенести в Украину и сделать из Яценюка и я уже об этом заявил, что тандем Турчинова Яценюка мне крайне подозрителен в этом вопросе сделать вот такую управляемую оппозицию. Какая ее задача? Очень просто. Сегодня очень растет сильно недоверие и недовольство действующей властью в модели, где выборы осуществляются э, по 225 мажоритарным округам, существуют две трети территории страны, где представитель от партии регионов даже при сильном административном ресурсе не пройдет в парламент. И таким образом нужна альтернативный центр выдвижения якобы оппозиционных депутатов, Понятно, которые да. просто на псевдооппозиционном спектре будут проходить, чтобы потом реализовать формулу избрания Януковича в парламенте через 300 голосов. Канализировать процесс. Но мне тут, когда мы говорим об оппозиции, интересно вот еще что. Если проанализировать все партии, которые представлены в парламенте, и могут э, говорить о том, что у них есть определенный мандат доверия со стороны избирателя, ну, как минимум с точки зрения вот, uh -huh. там 2006 года, когда они шли, 2007 года, когда они в этот парламент и проходили, то мы поймем, что у нас нету правых партий. <coughs> Блок Юлии Тимошенко, по большому счету, это партия такого, а, отчасти очень социал-демократическая по своим действиям, когда вот деньги получаем, сразу раздаем. Партия регионов, это партия, с одной стороны, абсолютно крупного капитала, такой профсоюз олигархов, но который точно так же получает мандат доверия за счет вот этих вот социальных подачек, социальных бросов и методом Черновецкого, условно говоря, раздаем каждому по пакету с гречкой. И точно так же, если проанализировать, и Арсений Яценюк, который по большому счету тоже начинал позиционировать себя как эдакий либерал-демократ, сегодня тоже уходит в плоскость социального популизма. Почему у нас нет правой оппозиции? Но вот как раз этим мы и занимаемся. Как раз вот Украина Майбутнева ⁇ это пусть не парламентская партия, но все еще впереди, которая себя позиционирует как либеральная партия. И что означает позиционировать как либеральная партия? Мы конкретно об этом заявляем. Давайте так. Мы... Ну, мы чтобы про нас никто, давайте так. Чтобы нас никто а, не упомянул в политической рекламе, Хорошо. Давайте попытаемся поговорить все-таки не о вас, а о явлении. Хорошо. Правых, да. почему нет? Значит, эту нишу, эту нишу в свое время занял Тегибко. И вот именно Тигибко выглядел, это тоже не было структурировано, это не было прямо названо, но президентская компания Тигибко выглядела как компания правого политика. И она была очень сильно поддержана людьми, если вы помните, у него очень достойное место на президентских выборах было другое дело что очередной политик потом конвертировал в должность ушел в кабинет министров совершенно ему не нужный и взял на себя весь очень странный груз реформ которые вряд ли можно назвать сильно То есть, на ваш взгляд его 13 на президентских выборах это тот ресурс вот. который есть у правого политика вот. в стране и даже больше, больше? И, да, и даже больше потому что потому что вы правильно сказали что из двух представленных крупных сил Бют и партия регионов, они обе левого спектра, они состязаются в большей раздаче, в большем патрионализме о том, кто больше позаботится о людях, а правый спектр это совершенно другой, правый спектр выражается людьми, которые говорят, да просто не мешайте мне. Вот что говорят люди, которые правого спектра. Они говорят, мне ничего не нужно от государства, кроме того, чтобы мне не мешали работать. И тогда я заработаю себе и поделюсь с государством и с другими людьми. Вот эта политика, эта позиция человека, который будет поддерживать или внутренне является, скажем, или христианским демократом, или либералом, ну, кем-то из правого спектра. Вот он готов поддержать потенциально правую партию, если такая дойдет до него и завоюет доверие, что она будет действительно выполнять это. Но у нас вообще беда в том, что практически ни одна партия, когда говоришь с регионалами, когда говоришь с бютовцами, спрашиваю, вы кто? И начинают говорить, что они за все хорошее против всего плохого, но практически никто из них не говорит. Мы, например, там тяготеем к социал-демократическому спектру, мы тяготеем там к либертарианству, мы тяготеем к консерватизму, там и так далее, и так, далее и так далее, То есть никто из них не может сформулировать, кто они есть. Кстати, на самом деле единственный из вот первой партийной пятерки которая вот по рейтингам там, Киевского международного института социологии или так далее вот, на, находится на грани на данный момент прохождения в парламент, это Кличко заявила о том, что вот они определились, и мы будем как христианские демократы в Германии, вот с такой же политической Но, структурой а, и так спасибо. далее. Я просто хочу сказать о том, что, скажите, на ваш взгляд, если с избирателем попытаться сегодня поговорить языком не популизма, а языком экономического здравомыслия и попытаться с ним ему объяснить, что вот есть левое, есть правое, есть вот то-то, есть вот то-то. И мы, например, в политическом спектре хотим быть... Занимать вот эту вот нишу. Он вообще готов к такому разговору? Да, мы можем попробовать это сделать прямо сейчас, вот на маленьком конкретном примере. Потому что, например, допустим, политика и идеология существуют для того, чтобы решить общественную проблему. Вот давайте возьмем для примера какую-нибудь общественную проблему и посмотрим, как ее решают идеологические разные партии с разного спектра. Ну, например, допустим, возьмем, я считаю, что самая важная проблема сегодня для Украины ⁇ это проблема бедности. Потому что, когда мы видим там бунты в Греции и нам показывают, как плохо живется в Европейском Союзе, мы должны себе отдавать отчет, что в Греции сейчас средняя пенсия 1100 евро. Это, чтобы было понятно, 12-13 тысяч гривен. И вот нам пока рассуждать о проблемах Греции, все-таки с нашими 100 европейцами довольно-таки еще э, сложно, э, сложно войти в суть проблематики, чего же они там бастуют, если у них в 10 раз больше или в 11 раз больше пенсия. Так вот, проблема бедности – это то, что Украину делает э, очень странной страной, где огромный природный ресурс позволяет одним жить в Монако и… Э, ну, это известно, Украина очень богатая страна с очень бедными людьми. Да? И Мерседес-Бенц, и, и, и наверное, бы не был столь успешным, если бы украинские граждане не покупали так много этих автомобилей. А огромное количество людей живет за чертой бедности. Вот слишком большая социальная дистанция говорит о том, что что-то у нас не так. Теперь, э, как предложат решить проблему, например, коммунисты? Ну, давайте всех сделаем равными. Это реприватизируем, то заберем, поставим в тюрьму, все поделим. Как говорил Шариков, взять все и поделить. И всех уравняем по еще ниже черты бедности. Это способ э, коммунистический и левый. А правые говорят, нет, мы должны э, во-первых, убрать монополии, которые позволяют выкачивать эти вещи. Ну и самый простой такой способ. Сегодня на 100 рублей наемный работник платит 50 рублей за налога. Это очень большая налоговая нагрузка. На 100, на 100 гривен заработной платы или на 1500 гривен будет налогов. Либеральная правая партия в таком случае должна предложить, давайте уменьшим налоговую нагрузку до 30%. Это не значит, что мы все тело налогов уменьшаем. Оно компенсируется в виде местных налогов, земельного и так далее. Тело останется, то же самое. Деньги столько же в бюджет зайдет. Но простимулируем собственника при том же объеме экономики в 1,2, 1,3 раза увеличить заработную плату, которую получает наемный работник. Смотрите, что получается. Это конкретный путь, который позволяет потребительскую возможность Население увеличить, например, в полтора раза при той же ситуации в экономике. А это значит, что э, полтора раза увеличенная потребительская покупательская возможность открывает возможность для маленького бизнеса нового, который в свою очередь решает вопрос рабочих мест. Вот это пример, как способом правой политики решить социальную проблему. Пример хороший. Риторика, наверное, неподходящая. Попробуйте объяснить -то шахтеру из Донецка он вас не услышит. А может быть, я ошибаюсь. Слава Васильевич, времени, к сожалению, не осталось. Спасибо, что нашли время приехать сегодня к нам в студию. Павел, но я все равно, хоть в конце, но воспользуюсь случаем. Это очень важный день, день рождения э, телекомпании, поэтому нас. я, конечно, вас с удовольствием поздравляю. Мне повезло, что я попал первый раз на вашу компанию в день рождения. И вы, э, когда начиналась эта часть эфира, сказали про повестки в военкомат. Я хочу вам пожелать, чтобы вам никакие повестки, не только военкомат, никакие другие инстанции не приходили и чтобы все работники телерадиокомпании, ваши зрители тоже, тоже чувствовали себя хорошо. Но мы хотим пожелать, повесток. чтобы и нашим гостям тоже повестки не приходили. Спасибо. Да, вот <laughs> спасибо, спасибо Святослав Васильевич. Но э, вообще на самом деле вот, подумалось о том, что у нас остается год до парламентских выборов. И это будет очень интересный год, потому что мы видим, что сегодня происходит в Киеве, мы видим, что сегодня происходит в Донецке, мы видим, что сегодня происходит в Москве. И остается только гадать, что увидит мир весной, летом и в начале осени 2012 года в нашей стране. Вернемся в эту студию буквально через пару минут.